Итак, снова здравствуйте, с вами Литорн, и мы продолжаем прохождение игры Baldur's Gate. Как вы помните, в прошлой серии мы продолжили исследовать канализацию и город, и я столкнулся с моментом того, что отнимаются характеристики. Так вот, характеристики на самом деле не отнимаются. Вот эта вот ловкость красная у нашей Бранвена, у нашего священника, да, это показывает, что она увеличена, то есть она изменена временно. Вообще красная цифра, красное число, точнее, в характеристиках означает, что характеристика изменена временно. Вот. И это можно, или может быть либо проклятие, либо же какие-то вещи, которые улучшают или ухудшают характеристики. Вот. В данной ситуации это улучшение характеристики, потому что у нас есть предмет, который ставит ловкость на 18. Вот. Я просто об этом забыл, поэтому немножко обеспокоился. Вот. Кроме этого, я вот не помню, пробовал ли я отдыхать перед тем, как... Точнее, после того, как убили вот тех вот того слизня, да, короля, как его там, короля канализации или что-то такое, да. Вот, поэтому, может быть, просто тот эффект, который он накладывает, он проходит через некоторое время. Вот. Ну, в любом случае, мы с вами еще в канализацию спустимся. Сейчас мы пока обследуем, что у нас здесь осталось, да. И давайте посмотрим, что у нас еще. Дитя Брельбара. Дитя Брельбара. Я получил задание от женщины по имени Брельбара, которая хочет, чтобы я нашел мага по имени Яга. Яга наложил на дочь Брельбара смертельное проклятие, и мне надо помочь ей снять это проклятие, заполучив книгу заклинаний. Найти Яга можно в таверне Тусклый фонарь. Это мы разберемся. Марик и Латандер. Вот это то, на чем мы сейчас занимаемся. Нам сейчас нужно зал Леди найти. Храм Тимура, зал Леди, который находится в западной части. Смотрите, я так понимаю, что он находится вот здесь. Просто мы сейчас как бы с этой стороны находимся, да, а он может находиться вот здесь, с этой стороны. Поэтому давайте пойдем вниз. Сначала займемся храмом, а потом уже всем остальным. Смотрите, какая-то гостиница, шлем и плащ называется. И вот смотрите, мы пришли с другой стороны. Вот видите, вот где мы были с вами, а вот где мы оказались. Отлично. Я думаю, что это именно то, что надо. Ну, давайте потихонечку исследуем эту локацию. Не будем никуда спешить. Ведь у нас не спидран все-таки. Кольцо из Оникса. Дом Рагефаста. Вот здесь входы в канализацию, как видите. Еще канализация, я понял, что это неотъемлемая часть каждой ДНД игры. Смотрите, какое-то большое здание. Ну, что-то есть, храм Тимура. Мы как-то так неудачно подошли. А вот, смотрите. Высший зал чудес. Это некий высший зал чудес. Ну, кто ко мне к нам идет? Дан. Привет. Дан, бывший торговец. К твоим услугам. Чем могу быть полезен? Как это бывший торговец?
Но сначала ты становишься торговцем, затем увлекаешься азартными играми, потом заставишь на кон весь свой бизнес и в конце концов проигрываешь. Одно мгновение ты уже бывший торговец. Еще вопрос? Можешь рассказать мне, где в этом городе хорошие магазины? В этом городе нет хороших магазинов. Нету. Даже не думай об этом. Особенно если они принадлежат компании Семь Солнц или Лиге торговцев. Что не так с компанией Семь Солнц и Лигой торговцев? Я играл на деньги с этими ребятами, но что-то с ними не так. Я у них по уши в долгах, но они ничего не предпринимают. Ко мне посреди ночи не стучатся мордовороты с дубинами. В МЛ никто не пытается пролить яду. Ничего. Как будто они просто забыли про меня. Я тут недавно повстречал на улице своего приятеля Элла, посмотрел ему прямо в глаза, так он даже мне по ушам не съездил. А выглядел таким нервным, словно по пьяни забыл имя лучшего друга на вечеринке или что-то в этом роде. Странно все это, говорю тебе. Вот, Эл, ну, я так понимаю, что он говорит о событиях, собственно говоря, в компании Семь Солнц, потому что там доппельгангеры, которые не узнают, вот и есть Зал-Леди, наконец-то, которые не узнают своих бывших друзей. Кого-то нужно попросить. Непонятно, ладно, давайте. Пусть удача леди сопутствует тебе. Шанталас Улбрайт. Добро пожаловать. Удача сочла нужным, что надо не спасть тебе коленям леди, и она непременно о тебе позаботится. Те, кто смел, всегда предстают перед ней в лучшем свете, и нам понадобится всего лишь небольшое денежное пожертвование, чтобы представить все, что тебе потребуется. Мне очень нужна книга, известная как Книга Мудрости. Пожалуйста, сделай все, что угодно, чтобы заполучить ее. Книга Мудрости — священная книга. Почему я должен отдать ее тебе? Я дам 500 золотых за эту книгу. Если ты собираешься заплатить такую огромную сумму денег, видимо, она тебе крайне необходима. Вот, возьми книгу. Вот, отлично. Так, книга у нас есть. Где-то книга. Так, теперь нам нужно с этой книжкой отправиться снова в доки. Варси Роринхорн. Пожалуйста, могу попросить выслушать тебя? Меня. Меня зовут Варси, я слышал, что ты иногда помогаешь тем, кто нуждается в помощи. За определенную плату, конечно же. Но согласишься ли ты встретиться с моим опекуном у его дома? Он раскроет тебе суть дела, как только мы прибудем. Прошу тебя, это вопрос жизни и смерти. Веди, я пойду за тобой. О, великолепно. Возможно, мне еще удастся все исправить. Сюда, я покажу тебе дом моего хозяина. Трemain Beldear. Я ничего не могу поделать, но я должен что-то сделать. Это риск, а риск это все. Варси, кого ты привел сюда? Я же сказал, что хочу побыть наедине со своими мыслями. Варси, мы с вами думаем одинаково, и не стоит отрицать этого. Нам нужна помощь со стороны, чтобы исправить то, что произошло. А судя по слухам, которые ходят по городу, он наемник и может сослужить на хорошую службу. Ну, наверное, нам хорошую службу. Позже Трemain говорит, позже расскажешь мне, в каких это подворотнях ты такое слышал. Но на этот раз ты прав. Нам нужна помощь, но никто из жрецов не должен знать об этом. Приветствую тебя. Я лорд-жрец Трemain Белдеар, покорный слуга Тимора, нашей улыбающейся леди. Я хочу дать тебе необычное и весьма опасное поручение. Тебе придется войти в дом королевы Вод и забрать тело моего сына. Он и Варси проникли туда и дорого заплатили за свое любопытство. Интересно. Мы думали, будет забавно немного напакостить этим приверженцам Эмберли, только вот нам стало совсем не весело, когда нас застукали. Мы побежали. Мне удалось удрать, а Кассону нет. Они убили его, когда мы пытались скрыться. Это жестокое наказание за простую шалость, однако нарушение границ священной земли без какой-либо веры – немалое преступление. Принеси мне тело моего сына, и тогда я постараюсь вернуть его к жизни. Если тебе это удастся, я награжу тебя вне зависимости от того, смогу ли я воскресить его или нет. Что скажешь? Ты довольно важная персона. Почему бы тебе не воспользоваться помощью своих собратьев по храму?
Хороший вопрос. Верховный жрец Чанталас объявил, что Касан сознательно пошел на риск, и его судьбу решила удача. А так как Тимора леди удача, то все мы должны придерживаться ее решений. Но я не согласен с этим. Пусть Касан рискнул и потерпел поражение, но я не вижу причин, по которым я не должен рискнуть, чтобы попытаться спасти его. Я не понимаю, зачем тогда Тимора награждает своих последователей способностью воскрешать, если использование этого дара может разгневать ее или послужит помехой в чьей-нибудь судьбе. Поэтому я должен пойти вопреки пожеланию своего храма, но придерживаться его духовных принципов. Мне кажется, моих собратьев больше заботит, не вызовут ли они на себя гнев последователей Эмберли, чем сам дух приключений. Ты можешь прогневать ее жрецов, если будешь мне помогать, но я уверен, Тимур улыбнется всем нам. Случайность это или нет, но всегда досадно терять жизнь из-за юношеской глупости. Я помогу, чем смогу. Значит, для моего сына еще не все потеряно. Не знаю, в какой именно части храма Эмберли находится тело Кассона, но советую тебе соблюдать осторожность. На первый взгляд, служители Эмберли кажутся слегка недружелюбными, но когда узнаешь их поближе, понимаешь, насколько они бессердечны. Пожалуйста, торопись. Ну вот, в общем-то, тут у нас появилось новое задание. Называется «Сын Тремайна». Он попросил принести тело сына, чтобы его воскресить. Конечно, довольно забавно, что они просто вот, ну, там просто жрец такой, ну, чё, сын умер, я пойду воскрешу его. Вот. Довольно странно. Обычно, кстати, в играх, ну, не встречается, чтобы именно сами NPC использовали каким-то образом такие подобные заклинания, то есть там воскрешение или что-то подобное. Вот, я даже скорее впервые встречаю это в таком задании. Зал чудес. Ладно, мы в зал чудес забежим, я думаю, но не сейчас. Так, и соответственно нас уже ведет две части два квеста ведет в дом Леди Вод. Да, или водной леди. Как называют. Так, ну давайте вот дойдем уже, обойдем до конца вот эту локацию. Тут чуть-чуть совсем осталось, потом отправимся туда. Странно то, что через эту стену именно в этом месте пройти нельзя. Ну да ладно. Так, по-моему, это здесь. Дом королевы. Кажется, что сейчас важно будет очень правильно все сделать, потому что эти же, скорее всего, не захотят отдавать тело сына. Ну и плюс же нам от них нужно, да, там книгу вот им отдать, все такое. Сохранимся. Желанта Мисмер. Итак, книга мудрости у тебя. Дай-ка мне взглянуть на нее. Я тебе не доверяю. Прежде чем показать ее тебе, я хочу, чтобы ты избавила моего друга от заклятия обета. Ты смеешь подвергать сомнению мою честь? Ладно, вот свиток с заклинанием, которое избавит твоего друга от заклятия. А теперь давай книгу.
Вот твоя драгоценная книга. Наша сделка завершена. Теперь я попрошу тебя уйти. Да подожди. The bitch queen brooks no insolence. Я Джоланта Миссер. По какой причине тебе понадобилось меня увидеть? Мне от тебя ничего не нужно, кроме тела глупца, который попытался проникнуть в эти священные залы. Думаю, возвращение этого неверного будет достаточно платы за мои услуги. Слова неверных высоко ценятся в эти смутные времена. Дай мне 2000 золотых, и тело твое. 1000 золотых, это же грабеж. Ты оскорбляешь меня в моем собственном храме? Ты пожалеешь о своих необдуманных словах? Отлично, и мы начинаем воевать. Ну ладно. Отлично. Поссориться с приспешниками Эмберли — это то, что нам нужно. Ну, 2000 золотых действительно много. Правда, мы теперь навлекли на себя, так сказать, гнев Эмберли. Правда, перед этим, если вы помните, мы ей помогли. Я, конечно, пока еще не знаю, к чему ведут все эти дела. Так, куда тут нужно вообще пойти? А, вот какой-то... Что-то я не могу понять, где находится тело. А, вот оно. Тело ребенка. Книжка, кстати. Так, свиток снятия заклятия. Огненный щит. Том. И кожаный доспех. Так, что у нас тут? Тремайна можно найти там-то. Джанта помогла мне. Так, ну что, здесь больше... Здесь куда-то можно опуститься? Похоже, что нет. Да. Так, ну ладно, тогда что мы делаем? Давайте, наверное, сначала отправимся, Тремайна его сына отдадим. Как мы помним, нужно сначала пойти сюда. Теперь отсюда и сюда. Вот так. Так, дом Тремайна, это, по-моему, вот этот вот дом. Во имя всех богов, улыбающаяся леди сегодня благосклонна к нам. Быстрее, вносите тело внутрь, и там я буду молить Тимуру вернуть жизнь моему сыну. Я не потрачу зря ни секунды, пока душа Кассона не вернется в тело. Пойдем со мной, сейчас будет чудо. Настал момент, которого я так ждал. Пожалуйста, потише. Я должен сосредоточиться. Кассон Белдар кашляет. Что? Да будет благословена наша улыбающаяся леди. Он жив. Сын, ты меня слышишь? Отец, Что происходит? О, мой дорогой мальчик, что ты наделал? О чем во имя всех планов ты думал? Надо же забраться в храм Эмберли. Клянусь, если это не убьет тебя, я задам тебе такую порку, что мало не покажется. Что? Но я не вина... О нет, не надо. Если хочешь рисковать,
умей отвечать за свои поступки. Богиня удачи и приключений не одобряет тупости и глупого риска. Клянусь, будь твоя мать жива, она умерла бы, не сходя с места, и тогда мне бы пришлось воскрешать еще и ее. Ты хоть представляешь, сколько сил отнимают такие заклинания? Но Больше ни слова, юноша. Отправляйся в свою комнату, и, возможно, когда тебе стукнет 24 года, я выпущу тебя. Бегом. Но Ой... Вот так-то. Варси. Вот твоя плата. Теперь не скоро мы с Кассоном выйдем погулять ночью. Хорошо, что он снова среди живых, хотя я даже немного рад, что ему так досталось за наши проделки. Ты же знаешь, мне не было покоя с тех пор, как это случилось. Иногда наша улыбающаяся леди любит открыто посмеяться над нами. Если когда-нибудь тебе понадобится помощь, обращайся к нам. Многие последователи Тимура отныне будут тебе благосклонны. Всего хорошего. Мы получили 2000 золота. Получили опыта 5000 и выполнили задание. Отлично. Так, ну что, теперь где там ждет нас Марик? Марик ждет в гостинице Клинок и Звезды. Теперь осталось понять, где это. Ацелис. Ты уже в курсе? Перед советом герцогов был поставлен вопрос об объявлении войны Амну. А нет, каким, по-твоему, будет их решение? Герцоги слишком расчетливы в принятии своих решений. Это всего лишь часть их игры в кошки-мышки с Амном, чтобы заключить более выгодную сделку по торговле железом. Однако предложение начать войну до сих пор оставалось лишь предложением, и только теперь его вынесли на рассмотрение. Понятно. Так, ладно. Шлем и плащ. А нам нужно Клинок и Звезды. Ну, давайте посмотрим, может это здесь тоже. Скорее всего, это в той же локации, где мы его встретили, но кто знает. Кстати, мы давненько не сохранялись. Сейчас расслабимся. Немножко денежек пособирали, смотрите. Так потихонечку что-нибудь насобираем. До зла нельзя добраться. Ладно, я думаю, что ночью можно, в принципе. Интересно, что нам скажет этот верный гостиница. Как его там зовут, я уже забыл, честно говоря. Марик. Интересно, что он нам расскажет. Он же обещал, типа, взамен тому, что мы ему поможем, рассказать нам что-то, что поможет нам в борьбе с Железным Троном. Интересно, что же это будет. Ну, как видите, здесь локация. Ничего интересного больше нет. Ящики, правда, можно искать.
Все. Получается, это все. В этой локации. По-моему, здесь 3 старых бочонка. Нет, дворец герцогов. Это не здесь. Ну, по крайней мере, здесь, не с этой стороны. Так, может здесь. Святилище Ильматора, стыдливая русалка, игривая сила тоже. Не здесь тоже получается. Здесь таверна Кикси. И не здесь. Здесь вот клинок и звезды. Кстати, тут тоже, вот видите, половина карты не открыта. Так, где Марик? А, вот Тандер. Yes, it will be done. Oh, my life is in shambles. Ну что, как твои успехи? У тебя есть средство, которое может избавить меня от заклятия? У меня оно есть, а теперь где противоядие? Хорошо, вот моя половина противоядия. Вторая половина у Марика, моего напарника. Ты сможешь найти его в таверне «Стыдливая русалка». Больше я ничем не могу тебе помочь. Стыдливая русалка. Так, Латандер дал мне свою половину противоядия и отправил в таверну «Стыдливая русалка» за другой половиной, которая находится у Марика. Ну ладно. Так, стыдливая русалка была, по-моему, вот в этом углу. Ларс. Моя Ларс. Твоя быть Алиторн. Не пытайся это отрицать. Твоя не нужно было приходить во врата Балдура. Твоя много предупреждать об этом, но твоя не слушать. Теперь твоя заплатить за это. Прости, но Ларс должен убивать. Я уже начинаю уставать от этих угроз. Куда я не пойду, везде мне угрожают. Ну а ты, здоровяк, кончишь так же, как и все остальные до тебя. Ларс раздавить тебя, раздавить в лепешку. Ясно, понятно. Ну, кстати, у него, между прочим, это получается, ребята. Так, секундочку. Не-не-не-не. Ну, это очень неплохо получалось. Смотрите. 2000 опыта дали. Деньги. Роговой коралл. Еще один роговой коралл. Золотое кольцо. Золотое. Кольцо из огнепляса. Серебряное ожерелье и какие-то... Что-то тут инвентарь переполнен.
Так. Нам бы, конечно, найти бармена. Что-то он. Hey, friend. Приветствую тебя. Уверен, тебе уже доводилось слышать о таверне «Стыдливая русалка» ранее и в результате найти ее. Случайно сюда редко кто попадает. Порой находиться здесь бывает опасно. По крайней мере, твой кошелек здесь не слишком хорошо защищен. Покажи, что ты можешь предложить. Поспим. Готово. Отдых занял 16 часов. Все, теперь можем искать этого чувака. Так, ладно. Он здесь, скорее всего. Вот здесь. Вивьен, пожалуйста, спаси нас от этого негодного железа. Я делаю все, что могу, милейший, но подобное предприятие еще медленный трудоемкий процесс. Почему зло всегда приходит первым, а добро тащится позади, сдерживаясь, как смущенный младший брат? Молю богов, чтобы когда-нибудь они послали нам более проворных героев. Ясно, понятно. Так. По-моему, я не все собрал с трупа. Что там осталось? Да, вот эти вот перчатки неопознанные. А, вот, подъем на второй этаж есть. Нормально. Так, игроки. Игроки. А вот и Марик. Марик. Итак, полагаю, ты здесь за противоядием. Не думаю, что оно тебе когда-нибудь понадобится, поскольку все, что тебе удастся, так это лишь ускорить свою смерть. Отлично. Так, на нас наложили какую-то хрень. Замешались. Причем почти на всех, кроме нашего мага. И мы еще друг друга, друг с другом деремся из-за этого. Но у меня нет ничего, что могло бы помочь моим ребятам. Успокоились. Так, зелье свободы. Зелье мастерского воровства. Короткий лук какой-то. Противоядие Марика. В общем, проглотили. Действие яда Марика нейтрализовано. Получен опыт. Кинжал еще и так. Лук. Ну, давайте пока все вот так вот сделаем. У нас уже грузить Минск, значит грузить. Hello. Противоядие Марика рассчитано на 10 порций. Это гораздо более сильное противоядие, чем обычное зелье. Оно сможет нейтрализовать даже самые смертоносные яды. Хорошо. Зелье мастерского воровства. Зелье свободы. Задание, получается, мы выполнили. Марик и Латандер. Марик думал, что сможет разделаться со мной и не отдавать противоядие, способное спасти мою жизнь от яда. Ему стоило бы обзавестись и другим противоядием, которое спасло бы его собственную жизнь от меня. Окей. Так, сын Тремайна мы сделали. Вот, у нас дитя Брильбара осталось. Таверна тусклый фонарь. Кольцо для возлюбленной еще. Рюдзг Аскер. Так. Можно идти. Как бы то ни было, он попросил меня принести ему камень Сфен.
камень сфен. Реакционный неофор. Если камень сфен-то взять. Нет у меня этих камней. А, есть, смотрите-ка, сфен. Есть. Так, хорошо. Вроде бы справились с этим делом. Ну ладно, давайте вниз. Не, подождите, давайте снова поспим. Yes? Not a problem. Hey, friend. Good to meet a fine sod such as yourself. Отлично. Так, а где он находится? Провидец Гаскер. В таверне Клинок и Звезды. Так, таверна Клинок и Звезды, как мы выяснили, была, по-моему, где-то здесь, если не ошибаюсь. Нет, не здесь. А, она была во второй локации, вот здесь вот. Да, точно. I stand ready. Провидец Гаскер. Сфен, поистине, тебе заключено больше, чем кажется. Когда-нибудь тебе придется пройти через грязь и трясину этих мест, потому что эти земли поведают тебе не меньше, чем все книги легендарного Кэндлкипа. Как и в тебе, в этом городе заключено больше, чем кажется. Города под городами, сны под снами, прошлое, погребенное под тяжестью настоящего. Ступай, ибо наступит время, когда тебе придется пройти сквозь тьму, чтобы обрести свет. Ну ладно. Все, выполнили провидец Гаскер. Сказал ли, что будущее лежит за пределами грязи и трясины врат Балдура. Ну, я надеялся на что-то больше. Так, ну кто такой Рикард? Я не помню. Убирайся из глаз моих. Наверное, предлагал мне какую-то незаконную махинацию, я же не помню. Так, ладно, хорошо. Что у нас осталось? Дитя Брильбара. Тусклый фонарь. Бар. Это всего нет. А где тут? Куда? Ага, вот есть вниз в трюм. Здесь никого. Вон еще ниже есть вариант пройти. Да, неудобно по такому сказать. Дезрета. Ты здесь с какой-то целью, так? Открою тебе тайну. Цели не существует, есть лишь энтропия. Чудесная чувственная энтропия. Мы с моей духовной сестрой знаем это лучше, чем кто бы то ни было. Может и тебя научить некоторым из этих удовольствий, а? Как твое имя, женщина? Что за бред ты несешь про какую-то энтропию? Я Дезрета, она Вай и я. Мы едины с пустотой. Мы знаем, что жизнь не имеет смысла. Позволим доказать тебе удовольствие энтропии. Она доставит тебе наслаждение своим ледяным прикосновением.
покажи мне удовольствия, о которых ты говоришь. Думаю, это может быть очень интересно, особенно если ты покажешь мне их в своей спальне. Нет необходимости идти в спальню. Мы можем показать тебе прямо здесь. Немногие соглашаются слиться с пустотой. Они боятся. Но нам нечего бояться. Жизнь пуста. Лучше завершить ее как можно скорее, чем выносить эту боль. Короче говоря, она почему-то психопатка и вот на нас напала. Ее друг тоже вон. Так. Где? Ладно, он только на мага не подействовал, получается. Да уж. Походу они что-то переупотребляли, я так понимаю. Так, что у нее есть? Небесная слеза. Шазар. Какой-то. 2 свитка ясновидения. Развеяние магии. Так. Кислотная стрела Мельфа у нас тоже уже давно есть. Так. В общем, какие-то 2 сумасшедшие. Authority figure. Ну, вроде более-менее похилились. Сейчас дохилимся. И можно отправляться ниже. Так, вот и Яга. Ну, я думаю, что с ним драться у нас не нужно будет. Что во имя 9 кругов ада ты делаешь в моей комнате? Я здесь, чтобы забрать твою книгу, которая позволит снять проклятие, наложенное тобой на дочь Брильбара. Так значит, эта сука наняла тебя, искатель приключений, чтобы помочь снять проклятие своей драгоценной доченьки. Она должна была послать кого-нибудь, кто способен справиться с этим заданием, а не такой отребье, как ты. Понятно. Бывает. Так, мантия мага, книга проклятий. Ладно. Так, сейчас нужно вспомнить, куда нам нужно идти. С Брильбарой в таверне Игривый осёт.
If Tempus wills it. Так, игривый осетр, по-моему, где-то вот в этой стороне, если не ошибаюсь. Hello? If Tempus wills it. Или в этой. If Tempus wills it. Или в этой. А что такое? Вот мой топологический кретинизм, конечно, периодически очень мешает прохождению игр. Thy Valkor's mighty blade. Так, вот игривый осетр. If Tempus wills it. Вот сюда. Thy Valkor's mighty blade. Лантанара. Эй ты, постой. Я узнаю твое лицо из сна, что видела прошлой ночью. Во снах заключена мудрость, которую бодрствующий мозг редко может постичь. Расскажи свой сон, женщина, о месте, что отведено в нем мне. Мне приснилось, что ты божество из железа, и я наблюдала за тобой снизу, издалека. Ты сама бесстрастность, и стоя неподвижно, казалось, что ты оплот спокойствия посреди бушующей бури. А потом твое тело раскололось и рассыпалось. Твоя железная плоть разлетелась на куски, и твое ослабленное тело, а точнее то, что от него осталось, упало на колени. Это было ужасно, действительно ужасно, и тут я проснулась вся в слезах, а муж тряс меня, отчаянно пытаясь пробудить из глубокого сна. Кем бы тебе ни было, не пришлось оказаться, и зачем бы тебя не завел сюда путь, берегись судьбы, ибо она против тебя. Хорошо, спасибо. Будем знать. My poor dear Namara. Брильбара. I hope she fares well. Скажи, тебе удалось заполучить книгу для снятия проклятия? Да, вот она. Спасибо тебе огромное, я в неоплатном долгу перед тобой. Если я могу что-нибудь для тебя сделать, только скажи. Я просто хочу получить свою оплату. Good on you if you saved the day. Лусселин еще какой-то. Стоп. Лусселин пьем. Die on your feet, and 'tis a fine day to die. Так, ну, давайте с барменом поговорим. This group shows promise exceptional. Здравствуй. Постарайся следить за порядком в комнатах, мы не слишком-то часто в них убираемся. Не то чтобы по тебе было видно, что... Ну, в смысле... Ну, я хотел сказать, что... Эх, да пошло оно все к планам. Просто постарайся не создавать проблем, пока ты здесь. Могу я что-нибудь для тебя сделать? Да. Ага, понятно. Ничего, на самом деле, не может для меня сделать. Ну, давайте на второй этаж заходим. If Tempus wills it. Комната. Чего особого, я так понимаю. I've Ну, done had enough. давайте пробежимся. Попробуем что-то полутать. Так. Мистер Шейд какой-то. Давайте с ним поговорим. Кто это такой? У тебя есть это? Могу я доверять тебе? Кому же еще, как не мне? А я тебе? А если все идет хорошо? Да, и еще много чего. Лучше нам больше не болтать, а то до ночи поговорим. В самом деле, может, перейдем к делу? Нам ведь это и нужно. Место готово? Готово, насколько это возможно. Почему ты так говоришь? Ты же знаешь правила. Значит, договорились? Конечно. Ну хорошо. Ты ведь понятия не имеешь, о чем мы говорим? Нет, я просто дурачусь. Понятно, значит, ты блефуешь на протяжении всего разговора, не имея ни малейшего представления о том, что происходит? Да. Какой смысл был во всем этом?
Я забыл, до свидания. Блин. Мистер Шейд. Давайте загрузимся даже, честно говоря, мне прям захотелось загрузиться. Так, 23 часа. Это мы где? Это мы, получается, сейчас несем Брильбаре ее задание, да? Так, сейчас пытаюсь опять вспомнить, где это было. Ну, вот здесь, в этом углу. Да. Hello there. Так, ну это мы уже слышали. It will be done. My poor dear Mama. Да, вот она. I hope she feels well. Брильбара. Так, ладно, просто запомним мне на будущее. Good on you if you saved the Вот, day. возможно, когда-нибудь она еще что-нибудь поможет. If Tempus wills it. Так, ладно. Camaraderie, adventure, and steel on steel. The stuff of legend. If Right, Tempus boo? wills it. Давайте снова поговорим с этим мистером Шейдом. This group shows promise exceptional. Не могу я доверять тебе. Уже еще как не мне. Сосед, хорошо. На самом деле готово. Почему ты так говоришь, что ли знаешь правила? Конечно, хорошо. Ты ведь понятия не имеешь, о чем мы говорим, да? Конечно, имею. Это дела, как и всегда. Да, и еще много чего. Лучше нам больше не болтать, а то так до ночи проговорим. Верно, никогда ведь нельзя пренебрегать осторожностью. Почему ты так говоришь? Ты же знаешь правила. Значит, договорились? Конечно, хорошо. Ведь понятия не имеешь? Конечно, имею. На самом деле, может, прям дело. Она когда-нибудь бывает готова. А мне-то откуда знать? Какое у тебя задание? Мое задание — это мое дело. Да, еще много чего. Лучше нам не болтать. Так. На самом деле, готова, насколько это вот так. Она когда-нибудь бывает готова. Все идет по плану. Значит, договорились? Да. Ну хорошо. То есть понятия не имеешь? Так, конечно, не имею. На самом деле, так. Место теперь ты запутал меня. Проехали, не тебя я тут ожидал. Да. Но я даже не знаю, там вроде бы все варианты мы перепробовали. Давайте, наверное, этот момент уже оставим на другую серию, вот, потому что время у нас уже подошло к концу. Вот, попробуем поговорить с этим мистером Шейдом. Возможно, что-нибудь из него удастся вытрясти, но это уже будет в следующей серии. А на сегодня это все. С вами был Литорн. Спасибо за просмотры. Пишите комментарии, оставляйте отзывы, задавайте вопросы. До следующей серии.